Получаем воду с мережи. Вода проходит через первый фильтр. Это обычная очистка, ну то есть э, полипропиленовый фильтр, потом э, полипропиленовый фильтр уменьшенный 10 микрон, потом угольный фильтр для того, чтобы убрать запах, потом 1 микрон для того, чтобы э, не допустить никаких высоких ну, больших ча частиц в мембрану. Получается э, полностью очищенная дистиллированная вода. Для того, чтобы потом ее обогатить минералами, проходит через один минерализатор и попадает в воду. Когда человек нажимает э, налить воду, вода проходит через еще дополнительную ультрафиолетовую лампу для обеззараживания. Она напрямую светит на воду и вода обеззараживается. И дальше вода проходит через минерализатор. Это вот такие шарики с основными минералами кальций, магний. Вот, когда вода через них проходит, она набирает властывости и получается прекрасная, великолепная, очищенная, еще и минерализированная вода. И на какие объемцы фильтров выскочить? Значит, мембрана ее хватает, получается, на 250 кубов уже воды очищенной. Нижних трех их, получается, хватает на 25 кубов. И этот желательно менять каждые 15 минут. В принципе, все. Зачет. А работает зимой, в нем есть подогрев. Еще хорошо за счет того, что очень много. Он очень утеплен. Вода летом холодная. намного удобнее, так как вода очищена, не то, что с крана бежит. Спасибо, что поставили благодейному фонду. Хочешь скуштовать? Хочу. Я пить так не сюда. сюда стаканчик. Ага, вот сюда? Выше, выше подними. А -а -а. вот так, да. да. А -а -а. Не, ну можете ниже трогать. Все, все, я помню. Спробуйте. Дуже... Добра организация.